Однажды в компьютерный атомный век по лесу разумный шагал человек. Он бросил окурок в траву под кустом. Он вовсе не думал, что будет потом. Но вспыхнул огонь, разгорелся пожар, и сразу весь лес охватил сильный жар. Все звери и птицы спешили туда, где рос самый умный дуб у пруда. Огонь мчался следом, огонь все съедал. Вот пламенем красным и дуб запылал. О, вдруг застонал, впервые за век. О, что ты разумный творишь, человек! И сколько беды ты несешь за собой, и сколько несчастья творится тобой. О будущем думаешь ты ли едва? Оборванной фразой застыли слова. Зловещий огонь пожирал дальше лес, а крошечный зайчик ждал с неба чудес. Он лапки сожженные к небу поднял. Спасите, спасите, он тихо шептал. И небо услышало тоненький зов, и тучу послала с дождем и грозой. Вот туча открыла ответный удар. Не скоро затих бушевавший пожар. И сколько успел нанести он беды! Хотя ведь пожара могло и не быть. Но просто по лесу в компьютерный век разумный и сильный шагал человек. И хочется дереву, хочется птице к тебе, человек, всей душой обратиться. Природа едина для вас и для нас. Беречь ее надо не завтра, сейчас. Ты техникой новой творишь чудеса, а мусор вывозишь в поля и леса. В науке открытий немало творя, ты грязную воду сливаешь в моря. Постой и подумай. Природа больна, твоя ей забота сегодня нужна. Любить надо с детства, беречь надо с детства, чтоб сильной планету оставить в наследство.